Налоговая реформа многострадальная. С принятием налогового кодекса была версия, что наша страна превратится в гавань, в которую поплывут инвестиции со всего мира. Но, к сожалению, она не превратилась в эту гавань и по-прежнему, по той же информации, которой все владеют Мирового банка, так и находится в числе стран с наиболее сложной налоговой системой, чуть ли не в первых рядах. Несмотря на то, что мы много чего... В течение нескольких лет говорили об упрощении. Поэтому, возможно, актуальность той идеи, которую предлагал еще два года назад Всеукраинский союз ученых-экономистов о том, чтобы уйти от налогообложения доходов к налогообложению расходов, введение налога на покупку вместо налога на прибыль, от которого уклоняются все лень и крупный бизнес наш весь традиционно убыточный от налога на добавленную стоимость, от единого налога на малый бизнес и заметить это небольшим налогом на потребление в размере двух 3 половиной-трех процентов. Пенсионная реформа, которая прокатилась по нашей стране, достаточно громко. И в итоге ничего принципиально не изменило, кроме как для женщин повысили пенсионный возраст и увеличили трудовой стаж. В то же время основные проблемы, которые она имела, а именно крайняя субъективность начисления пенсии, она, эта проблема осталась до сих пор нерешенной. Вот. И в связи с этим тот механизм, который в свое время опять-таки мы предлагали перейти от начисления на заработную плату в солидарную пенсионную систему к отчислением из заработной платы на личные пенсионные счета, функционирующие по принципу депозитных платов в Государственный пенсионный банк, она сегодня назревает с новой актуальностью. Конечно, серьезной у нас проблемой в нашем топливно-энергетическом секторе крайняя зависимость от тех же энергоресурсов России. И здесь необходимо я думаю, было бы сконцентрироваться на отечественных научных разработках, которые есть, которые осуществили наши ученые, химики, физики, которые касаются новых видов топлива, новых способов получения того же там, биодизеля, добычи сероводорода из воды Черного моря, получения из него впоследствии водорода. То есть те, которые в принципе могли бы менять энергетическую картину мира, если бы государство, конечно, этими вопросами занялось на системном уровне и перестала надеяться на традиционные источники энергии. С моей стороны, в чем проблема заключается? Ведь основа любого бизнеса, основа любой экономической системы, это то, каким образом создается прибыль в этой стране. Или режим накопления, то, что Ориги называют. Вот какой экономический режим сформировался в Украине? Проблема заключается в том, что вся наша промышленность и бизнес делятся на двух китах. Первое. Основой режима накопления или основой доходности бизнеса является искусственное занижение издержек, и искусственное завышение цен. То есть, по сути, в теоретической формировке несовпадение частных и социальных издержек. Из-за этого создается, за счет этого создается доход. Институциональные условия, которые предполагают такой вид ведения бизнеса, является то, что наша экономика это экономика власти. Условием ведения бизнеса институциональным является для вас наличие неравенства власти. Вот чтобы у вас бизнес был прибыльный, у вас должна быть власть для того, чтобы иметь возможность занизить входящие издержки и завысить выходящие цены государственные, криминальные, корпоративные, рыночные и так далее. Но и это да, действительно, такая система, она имеет определенную, в определенных рамках может иметь положительную динамику. Но вот сейчас она заходит в тупик. В чем проблема? Последствия занижения сдержек стало то, что у нас прекращается воспроизводство. Раз мы занижаем издержки. Посмотрите, деградирует социальная инфраструктура, все мы знаем, что творится в школах в университетах. Нет простого воспроизводства. Деградирует промышленная инфраструктура. Деградирует э, износ основных фондов у нас продолжает увеличиваться. То есть отсутствует такая система, да, она дает определенные преимущества, создается прибыль, создаются условия для роста, идут инвестиции, но в целом она вот дает вот, вот такой вот сбой. Деградирует коммунальная инфраструктура, система жизнеобеспечения. Уважаемые коллеги, нам не стадионы нужно строить, а трубы менять. Извините, еще два года, и у нас будут катастрофы, равные Алчевске. Помните, было в прошлом году, это может быть на 30% города. И тоже такой маленький пример. Мы все говорим много там считаете, что нам нужны инженеры. Нам нужны... Реально нашей экономике инженерам не нужна. Я говорю как представитель технического университета. У нас инженеров по специальности работает только 60% выпускников экономистов 85. Промышленности инженер... нет спроса на инженеров, оказывается. Нужно максимум линейные руководители, которые матюкают рабочих и что-то там заставляют делать. Но спроса на конструкторов, на этих, его уже нет давно. Целый ряд специальностей умирает технически. Василий Натович знает ситуацию в КПИ. Далее. Я буду коротко. Последствия институциональной экономики власти. Она приводит к тому, что а, вот эта система института, полное отражение инновационного развития. Второе ее существенное последствие, я считаю, серьезное, это у Вальцевича в последнее время вышла замечательная книга у российского экономиста. Психологический тип личности, который доминирует в бизнесе и доминирует в экономике. Хищник. То есть вот эта система...